Всем добрый день, с вами Татьяна. Сегодня я буду вязать вот такие вот следочки с косой. Такая вот моделька. Я похожие уже вязала следочки, но в этот раз я связала по-другому. Сделала проще. И узор упростила, и сам метод вязания изменила. Следок получается вот по высоте такой вот неглубокий, мелкий, можно сказать, но сидят на ноге хорошо. Это у меня одни на 38-40, а сегодня я буду вязать на 36-38. Вот желтый буду вязать. Вот такая вот моделька. Такой вот узор впереди. Начну сначала вывяжу мысок отдельно, потом вывяжем косу, примонтируем, потом перейду на подошву, значит, ну и дальше все по ходу. Так, по ходу по размерам. В процессе вязания, если у вас размер больше 38, я буду говорить, где сколько добавить. Увеличивать будем вот эту вот длину. Если на этот размер у меня 36-38, 1, 2, 3, 4 косы, то вот какой 1, 2, 3, 4. И здесь я на 5 косе примонтировала боковую сторону. Ну, об этом по порядку. По ходу вязания буду рассказывать. Так, значит, пряжа у меня акрил, как всегда, стопроцентный, 240 метров в 100 граммах. Вы можете вязать любой пряжей. Я говорю, та пряжа, которая у меня была, мой метраж. Вязать я буду, что мне понадобится. Спицы номер 2,5, а также мне нужны будут спицы номер 3. Так, вот один моток достаточно. Сейчас я его сразу замеряю. Замеряю полностью от пятой и до конца весь следок, потому что у нас вот эта вот коса, она переходит и на мысок, и некоторая часть остается по подошве. Поэтому я вот от самого мыска и до конца его вам замеряю. Так, полностью весь следок 23 сантиметра у меня. Так, спицы назвала, пряжу назвала. Переходим к вязанию. На спице номер 2,5 я наберу 9 петель и один ряд провяжу все лицевыми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и провязываю все лицевыми. Провязываю все лицевыми, последнюю кромочную провяжу изнаночной. Так, перехожу. Это у меня будет лицевая сторона. Начинаю вязать узор. По лицевой стороне в начале и в конце ряда я буду делать по одной прибавке. Буду расширять мысок, расширю до 19 петель. Значит, если размер больше 38, оставьте так же. Но если сильно широкая нога, тогда сделайте 21 петлю, наберите. Но достаточно, я померила и на 37 его размер. Вот эта вот коса, она наперед заходит, поэтому все нормально. Вот. На 3 разных размера померила. Нормально. Так, первый ряд узора. Узор у нас состоит из 2 рядов всего, как говорила, не говорила. Между ними будет один лицевой, один изнаночный. Значит, первый ряд, первую петельку снимаю. Далее делаю сразу одну добавку, накид. Вот так вот натянула, протянула ее. Добавила. Теперь 1 изнаночная. 1 снимаю, не провязывая. 1 изнаночная. 1 сняла. Нить вот перед работой. 1 изнаночная, 1 сняла, 1 изнаночная. Начинала с изнаночной и закончила изнаночной. В конце делаю 1 прибавку и последняя кромочная изнаночной. Так, первый ряд закончили. Второй ряд. Переходим на изнаночную сторону. Кромочную снимаем. Второй ряд, кромочную сняли. 1 лицевая провязываем, 1 изнаночная. 1 лицевая, 1 изнаночная. Так идем до конца ряда. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная.
лицевая и кромочная, изнаночная. Второй ряд провязали, перешли на лицевую сторону. Все, узор закончился. Теперь все провязываем лицевыми по лицевой стороне и по изнаночной стороне провязываем изнаночными. Значит, сейчас третий ряд узора, лицевая сторона. Первую снимаю, опять делаю добавку. Далее все вяжу лицевыми до конца ряда. И в конце ряда также сделаю одну добавку. Лицевыми провязала, одну добавила, одна изнаночная. Перешли на изнанку. Четвертый ряд по изнанке, все вяжем изнаночными. Далее у нас будет повтор с первого ряда. Вот как вязали первый ряд, так и будем продолжать. Мы делаем добавки, поэтому узор у нас не меняется. Так, последняя изнаночная, кромочная. Так, теперь повтор у нас с первого ряда. Это мы провязали четвертый ряд. Получается, что будем вязать сейчас пятый ряд. Ну что, еще пройдусь пару раз, чтобы было понятно. Первую сняли. Расширяем, добавляем по одной петельке. Опять повторяем с первого ряда. Одна изнаночная. Одну снимаем, не провязывая. Одна изнаночная. Одну снимаем, не провязывая. Так вяжем до конца ряда. И в конце расширяю. Добавила одну. Каждая вот эта вот дужка, она друг на другом идет. Они не в шахматном порядке в этот раз. Друг на другом получаются вот эти вот снятые петли у нас. Так, шестой ряд по изнанке. Первую сняли. Одна лицевая, одна изнаночная. Одна лицевая, одна изнаночная. Это что тут такое запуталось? Одна лицевая, одна изнаночная. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Вяжем до конца ряда. Шестой ряд заканчиваем. Кромочная, изнаночная. Шестой ряд закончила, перешла на лицевую сторону. Седьмой ряд. Первую снимаю, опять одну добавляю, все провязываем лицевыми. И в конце ряда делаю одну добавку. Все вяжем до конца лицевыми. В конце одну добавила, кромочную провязала изнаночной. Далее восьмой ряд, изнаночная сторона. Все провязываем изнаночными. Не по узору, а без изменений. Все провязываем изнаночными. Ну да, по узору. Здесь изнаночные идут, провязываем изнаночными. Так, восьмой ряд довязываем до конца. Перешли на лицевую сторону. Девятый ряд сейчас будет. Значит, опять у нас идет повтор. Последняя добавка у меня сейчас будет. Сейчас у меня 17, по одной добавлю, будет 19 петель. На этом я остановлюсь. Первую снимаю, одну добавляю. Опять идем с первого ряда. Одна изнаночная. Одну сняли, не провязывая. Одна изнаночная, одну сняли, не провязывая. Сняли, провязали. Так, идем до конца ряда. Сделала последнюю прибавку в конце ряда. Так, девятый ряд закончила. Все, прибавки у меня закончились. Десятый ряд, изнаночная сторона. Опять вяжем. Первую сняла. Одна лицевая, одна изнаночная. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Так довязываем до конца ряда. Десятый ряд заканчиваем. Так, прибавки закончились. У нас 11 ряд. Сейчас все провязываем лицевыми. И по изнаночной стороне 12 ряд тоже провязываем изнаночными все. Заканчиваем узор. Все провязываем до конца лицевыми и изнанку изнаночными. Вяжем.
Перешли на лицевую сторону. Продолжаем дальше вязать мысок. Значит, сейчас опять у нас идет повтор с первого ряда, но у нас больше прибавок уже не будет. У меня 19 петель, я больше прибавки делать не буду. Если большой размер, как я уже говорила, если вам нужно, сделайте еще по одной. Значит, далее повтор с первого ряда узора, но узор сейчас немножечко изменится. Если мы начинали, провязывали одну изнаночную, одну снимали, то сейчас у нас что получается по узору? Мы будем одну снимать, одну провязывать. Смотрите, над снятой, здесь видно, над снятой петлю мы будем снимать. Вот мы ее сняли, над снятой мы сняли, перед ней вот изнаночная, перед ней мы изнаночную провязали. Изнаночная, одну сняли, одна изнаночная, одну сняли. Так и продолжаем. Значит, что у нас здесь? Посчитаем. Одна снятая, одна изнаночная, и получается, что у нас первая будет идти, мы ее будем снимать. Если у вас было, допустим, 21 петля, то у вас получится первая точно так же будет продолжаться. Одна изнаночная, вот первая. У меня сейчас получается первая снятая. Поменялась первая петля местами. Значит, сняла. Теперь вторую сняла. Следующая изнаночная. Вот, точно так же, как мы вязали предыдущий ряд, точно так же провязываем. Одна изнаночная, одну сняли. Вот снятая над снятой идет. Одна изнаночная, одну сняли, одна изнаночная, одну сняли. Так вяжем до конца ряда. Перешли на изнаночную сторону. Далее что у нас? Также продолжаем. Одну сняли, одна лицевая, одна изнаночная, одна лицевая, одна изнаночная. Все, следующие два ряда у нас будут лицевой, изнаночный. Далее идем по узору. Изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. Вот у нас, смотрим, снятая над снятой. Ой, узелки изнаночные над узелками проходят. Все совпадает здесь. Видно, не видно. Так, продолжаем вязать до конца. Изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. Довязываем ряд до конца. Перешли на лицевую сторону, как я уже говорила. Опять по узору провязываем все лицевыми. И по изнанке провязываем все изнаночными. И у нас повтор с первого ряда. Но так как мы остановились на 19 петлях, то сейчас первая у нас получается, что мы первую снимаем. Так, вроде бы, надеюсь, разжевала. Что сейчас буду делать? Провяжу, смотрите, посчитаю по снятым вот этим вот петелькам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 раз провяжу. Довяжу до конца этот мыс. Замерю в сантиметрах, к вам вернусь, вяжем. Закончила вязать мысок. Вот такой вот мысок получился. Изнанка. Так, что у нас здесь в ширину? В ширину почти 7,5. Не доходит немножечко. И высоту 9,5. Провязала нужную высоту, закрываю петли. Обычным способом по 2 петельки вместе закрываю и обрезаем нить. Далее опять на спице номер 2,5 я наберу 17 петель. Один ряд провяжу все лицевыми. Набираю 17 петель. Если размер 40, наберите 18 петель. Вот на одну петельку больше можно набрать. Так, провязала я еще один ряд. Это у меня вот установочный такой ряд, так сказать. Теперь сразу перехожу к узору. Сейчас буду вязать вот эти вот косы. Провяжу 1, 2, 3, 4 косы, плюс еще 2 ряда, и начну привязывать к мыску. Значит, по 2 косы сейчас буду провязывать. Так, первую снимаю, вторая изнаночная,
Далее провязываем 6 лицевых петель, это петли косы. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одна изнаночная. Опять 6 петель лицевыми. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одна изнаночная и одна кромочная, я ее провязываю изнаночной. Перешли на изнаночную сторону. Петли косы вяжу изнаночными, остальные все вяжу лицевыми. Первая кромочная, вторая лицевая. Далее 6 петель коса изнаночными провязываю. Опять лицевая одна. Опять 6 петель косы изнаночными провязываю. Предпоследняя лицевая и последняя изнаночная. Перешли на лицевую сторону. Опять все вяжу по узору. Первую снимаю, одна изнаночная, 6 петель лицевых петли косы, между ними одна изнаночная, далее опять 6 петель лицевых косы, одна изнаночная, одна кромочная. Так я провяжу 6 рядов, потом буду делать первый перекрест косы, смещать ее. Так, вяжем 6 лицевых, одна изнаночная, опять 6 лицевых, и по изнаночной стороне вяжу по узору. Так, далее делаем первую косу. Обе косы у меня будут смотреть в одну сторону. Первую сняла, вторая изнаночная. 3 петельки снимаю на запасную спицу и завожу их за работу. Извините за мою спицу, но мне вот так удобно. Здесь маленькое такое расстояние, чтобы это все не слетело, поэтому самое маленькое, что нашла. Так, далее 3 петли провязываю. 3 петли лицевыми провязываем. 1, 2, 3, провязали. И далее петли запасной спицы, тоже их провязываем. Один, два, три. Следующая одна изнаночная. Опять следующая коса, точно так же, как и первая, провязываем. 1, 2, 3. Следующие 3 провязываю лицевой. 1, 2, 3. И 3 петли с запасной спицы провязываем. Так, все. Первый ряд. Это буду отсчет вести с лицевой стороны. Я пользуюсь счетчиком рядов для кос, чтобы не ошибиться все равно. Так, предпоследняя изнаночная и кромочная изнаночная. Теперь изнаночная сторона, это получается у нас второй ряд. Вот мы сделали перекрест, это будет первый ряд. Буду считать по лицевой стороне. Значит, теперь первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой. И в 9 лицевом ряду я буду делать новую косу. Далее все вяжем по узору. Лицевая. Вот как петли смотрят, так и вяжем. Здесь все без изменений. И по изнаночной стороне, и по лицевой стороне. Все вяжем по рисунку. Лицевая дальше идет. 6 изнаночных провязали. Лицевая. Опять 6 изнаночных. И по лицевой стороне точно так же. Так, вяжем сейчас. Провяжу 8 рядов. И в 9 сделаю новый перекрест, новую косу. Кромочную сняла, одна изнаночная, далее провязываю 6 петель лицевых косы, между ними одна изнаночная, опять 6 лицевых, одна изнаночная и кромочная изнаночной. Так, вяжем.
Так, дошли до второй косы, провязали. Теперь опять первая кромочная, 1 изнаночная, 3 петельки. Опять повтор идет у нас. 3 петельки снимаем на запасную спицу. Три провязала лицевой. Теперь петли с запасной спицы. Перенесли, провязываю их также лицевой. Между ними 1 изнаночная. Опять следующая коса. Точно так же повторяем, как и первую. Значит, сейчас я провяжу так косами боковую часть до мыска. Довяжу до конца. У меня будет 4 косы плюс 2 ряда. Довяжу до конца, замерю вам в сантиметрах точно эту боковую сторону. Опять же, вы ориентируйтесь по своей ноге. Так, сейчас это перенесем. Можно и более редкие косы делать, тогда больше рядов добавьте, перекрест. Можно чуть меньше, это строгих правил никаких нету, кому как нравится, у кого какая нить пряжа. Мне вот подошло через сколько, 7 рядов, 8 рядов я переплетала. Смотрите, сейчас я провяжу вот эту вот часть, вот эту вот деталь. Приблизительно могу вам сказать. Ой, толкнула камеру приблизительно. Это же все уже здесь собралось в кучу, 9 сантиметров. В общем, точно сейчас провяжу 1, 2, 3, 4. И здесь у меня еще 2 ряда изнаночной лицевой. К вам вернусь и начнем монтировать мыску. Так, вяжем сейчас нужную нам длину. Я провязала 4 косы, плюс 1 изнаночный, 1 лицевой ряд. Так, в длину это у меня получилось почти 9 сантиметров. Ну что, еще ширина? Ширина 4,5. Сразу повесила маркер на боковую сторону. Теперь последнюю петельку не довязала. Берем наш мысок. Тоже серединку, среднюю петлю сразу повесим маркер. Так, теперь что дальше делаю? Довязала ряд. Последнюю кромочную не провязывала. Теперь берем наш мысок и будем соединять. Так, сейчас я первую петельку, наверное, соединю крючком, потому что дальше буду делать это спицей, но сейчас это не очень удобно. Последнюю петельку. Ввела сюда крючок, вытягиваю ниточку. И вытащила через кромочную. Подтянули здесь все. Вот так это будет присоединяться. Теперь сразу перешли на изнаночную сторону. Так, теперь по изнанке все вяжем по узору. Первую петельку, которую мы протянули, снимаем. Далее ряд до конца провязываем по узору. Далее будем продолжать вязать косы, и последнюю кромочную петлю буду присоединять к мыску. Вяжем ряд по узору до конца, переходим на лицевую сторону и также провязываем косу всю по узору до последней петли. Пришли на лицевую сторону, провязываем все петли по узору, дошли до конца. Последняя кромочная, не провязываю ее, снимаю. Так, этот хвостик надо убрать теперь. Вот каждую дужку поднимаю. Захватываю ниточку, протянула и кромочную набрасываю. Сильно не затягивайте. Развернулась, изнаночная сторона, сняла первую, далее вяжем все по узору, провязываем до конца ряда. Что у нас там еще коса не пришла? Нет. Лицевой ряд также провязываем по узору
до последней петельки. Последнюю петельку будем соединять. Так, довязываем ряд до конца. Переходим на лицевую, тоже довязываем ряд до конца. Так, лицевая сторона. Опять все то же самое. Изнаночная, последнюю сняла. Взяли мысок. Так, следующая у нас вот 2 дужки. Вытащила петельку и набросила на нее кромочную. Развернулись, опять все точно так же вяжем. Вяжем по изнанке. Перешли на лицевую сторону. Так, что у нас здесь коса сейчас будет. Делаем косу и последнюю петельку привязываем к мыску. 3 петли сняли, перенесли за работу. 3 провязываю. 1, 2, 3 петли перенесла обратно. Можно на спицу брать, сразу со спицы провязывать. Провязали и точно так же провязали вторую косу. Так, вторую косу провязали, кромочная снимаю. Опять еще раз ввела спицу, вытащила петельку, эту набросила, кромочную последнюю набросила, подтянули. Что у нас здесь получается? Вот так вот получается. Сейчас по одной вяжем каждый ряд, последнюю петельку привязываем к мыску. Мы должны закончить вот как начинали, с какого ряда начинали. Вот у меня был ряд перекрученная петля, еще плюс 2. Точно так же я и закончу. Значит, середина, вот я для чего поставила маркер. Дойду до середины, просчитаю все петельки. Да, вот можно даже по вот этой вот косичке просчитать, чтобы было потом одинаковое количество петель. Ну, если вы здесь лишних петель никаких не набрали, все сложится. Все петли должны быть совпадать. Так, все, перешли на изнаночную сторону. Опять все вяжем по узору до следующей косы. И последнюю петельку соединяем. Так, вяжем косу и привязываем ее к мыску. Думаю, вязать всю косу смысла нет на видео, поэтому как подвязывала, показала. Так, что делаем сейчас? Вяжем и подсоединяем, подвязываем. Провязала я всю боковую сторону, прикрепила вот полностью всю вот эту вот косу, дошла до центральных 9 петель. Вот у меня средняя петелька, я ее наметила. Так, теперь, что здесь? Сейчас провяжу 9 петель и перейду на эту сторону. Точно так же буду вязать вторую сторону. Так, смотрите, это у меня средняя петелька. 1, 2, 3. И вот она, 4-я. Так, что я здесь спицей смогу влезть или не смогу? Ага. Вытащила петельку. Все точно так же набросила. Развернулась. И продолжаем далее вязать. Опять вяжу все по узору. Так, дошла до середины мыска. Так что вот это у меня средняя петля. Сейчас мы ее маркер сниму и сразу переброшу его вот сюда в начало. Для чего? Будем вязать подошву и обвязывать низ слитка, чтобы нам было удобнее ориентироваться, чтобы заново петли все не пересчитывать. Так, середина, средняя петелька, опять точно так же вытащили, набросили. Все, среднюю наметили, можно и с этой стороны наметить. И точно так же продолжаем, вяжем вторую сторону. Все точно так же, коса у нас продолжается. Здесь вот эту вот ниточку вытянем, здесь узелок у нас, хорошо его закрепим на изнанке.
Подтянем его. Вот так вот получается. Так, все, прикрепили. И опять далее что мы делаем? Вяжем по узору, провязываем косы и прикрепляем. Значит, закончим полностью весь мысок, на чем начинали, на каком ряду, на таком и закончим. Далее провяжем вот эти вот, у меня 4 косы. Если был больше размер, значит у вас больше рядов будет. Провяжем до конца самостоятельно. Я к вам вернусь и пойдем вязать дальше. Вяжем косу, привязываем. Еще раз вытащили, набросили, подтянули, возвращаемся. Все вот так вот. Перегнется, вот так вот получится. Заканчиваю вязать вторую половину. Последний ряд у меня точно так же, как и на этой стороне. Вот изнаночные. Так, провязываю последний ряд и закрываю петли. Так, середина у меня отмечена. Середина и крайние петельки боковые. У меня здесь получается 9 петель. Это петли мыска 9 петель. На них я сейчас буду вязать подошву. Значит, закроем вторую половинку. По 2 петельки закрываю вместе. Закрываем петли и начнем по всему слитку наберем петли сейчас. Теперь на круговые спицы номер 3 я буду набирать. Значит, набираю петельки, где моя нитка. Так, вот тут вот самую первую. Под двумя дужками ввожу крючок. Здесь плотно затянуто, поэтому я вытаскиваю крючком. Дальше можно будет набирать спицы. Хвостик сразу перебрасываю, его запутываю. Так, по одной наберем петли по всему слитку до самого конца, до второй вот этой вот части. Середина у нас отмечена, потом пересчитаем. Я тоже потом пересчитаю, сколько у меня здесь петель, чтобы было равное количество петель с двух сторон. Так, хвостик перебросили, не забываем. Так, наберу петли и обратно по изнанке вернусь, провяжу все лицевыми. Набрала петли и по изнанке провязала все лицевыми. Значит, середина. У меня с каждой стороны получилось 44. Одна посередине, здесь 44. Это сколько всего? 89. Теперь дошла вот до края. Сейчас с каждой стороны наберу петельки на пятку. Чтобы потом не набирать, наберу сейчас сразу петли. Тот же самый метод. Вот в первую ввела, захватила петельку, вытащила, подтянула, опять под 2 дужки ввожу, захватываю, набираю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, и вот здесь 16. 16 петель у меня получится, ну, одна куда-то убежала. 16 у меня получится петель. Набираем петли. Набрала петли и обратно возвращаюсь, провязываю все лицевыми до края. И здесь точно так же наберу петли. Значит, сейчас что я делаю? Все вяжу лицевыми. И петли пятки, и петли, набранные по всему слитку, до стенок пятки довязываем. Все провязываем.
Так, довязала до конца. Теперь с этой стороны набираю петли. Точно так же под дужку вот надо тут залезть. Ай, соскочила. Двумя дужками вытащила петельку. Набираем. Набрали петли, и по изнаночной стороне я провязала изнаночными, так как у нас с этой стороны у меня получилось лицевые, чтобы было одинаково, провязала изнаночными. Теперь изнаночная сторона, сейчас перешли. Все петельки провяжу до середины, не довязывая 4 петель. Вот так вот. Нить обрезать не буду. Можно, конечно, нить обрезать и сразу начать с подошвы подвязать, чтобы обе стороны были одинаковые, но я иногда провязываю. Ничего страшного. Так, теперь сейчас провязываю все лицевыми. Средние 9 петель у меня будет подошва. Значит, вот средняя петелька. 4 не довяжу. И здесь 4 начну вязать с подошву. Сейчас боковую сторону я провяжу. И перейдем к подошве. Провязала до середины. Средняя петелька. Так, теперь сейчас провязываю средние 9 петель. Провязываю лицевыми. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Провязала, развернулась. Первую снимаю, провязываю опять 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и одну добавлю с боковой спицы. Одну добавила, развернулась наизнанку. Теперь провязываю 10 петель и 11 добавлю с боковой спицы. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 11. Все. У меня будет 11 петель по подошве. Если размер больше, сделайте 13 петель. В общем, примеряйте, какой у вас плотность вязания, какой у вас размер, ширина ноги. У меня будет 11. Все, 11 петель. Все скукоженное, все непонятно. Ой, чтоб не слетели. Далее, опять же, можно продолжать вязать платочной вязкой. Я буду вязать первую, провязываю, одну снимаю, не провязывая. Первую провязываю лицевой, одну сняла, одну провязала лицевой, одну сняла, одну провязала лицевой, одну сняла, одну провязала. И последняя петелька, соединяю с петелькой с боковой спицы, 2 вместе провязываю лицевой. Перешла на изнаночную сторону, первую снимаю, остальные все петли провязываю изнаночной. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 11 петля. Соединяю ее с петлей с боковой спицы, 2 вместе провязываю изнаночной петлей. Это у нас изнаночная сторона, по изнанке изнаночная. Все. Перешли опять на лицевую сторону, опять вяжем со снятыми петлями. Первую сняла, вторая провязала лицевой, одну снимаю не провязывая, одна лицевой, одну снимаю не провязывая, одна лицевой. Так вяжем до конца ряда. Одну провязала, одну сняла, одну провязала, одну сняла, одну провязала. И последняя, соединяем ее. Значит, все, перешли на изнаночную сторону, все провязываю изнаночной. Последнюю кромочную соединяю изнаночной петлей с петлей запасной с боковой спицы. Ай, затараторила. Так,
Значит, так, я провяжу всю подошву вместе с пяткой. Вот полностью все петли, которые мы вот набрали вместе с пяткой, без изменений до самого конца. А там закроем петли, обвяжем следок, и все, будет вуаля, называется. Так, что у нас здесь получается? Вот так вот закругляется вверх. Вот такой вот он будет, тянется. Значит, вяжем, закрываем все петли, дойдем до пятки, перешли на пятку, точно так же, вот как начало, полностью закрыли все полностью до последней петельки. Вяжем, я к вам вернусь. Заканчиваю вязать пятку, дошли до конца. В самом последнем ряду я по 2 петельки пару раз закрою, по 2 провяжу вместе, чтобы убавить количество петель по верху. Так, последние закрываю. И все, закрываем петли теперь. Так, последние 3 вместе провязала. Теперь на спице номер 2,5. Вот такое вот дело получилось. По всему верху я наберу петли. У меня выйдет 62 или 64, сейчас уже не помню. Я во втором ряду убавлю эти все петли до 58 у меня останется. Значит, сейчас что делаю? Первая на спице, опять под 2 дужки ввожу. Давайте вот здесь вот первую поднимем, чтобы дырки не было. Вот так вот. Захватили, вытащили ниточку, набрали. Наберем на 4 спицы по всему верху петли. Так, набрала петли. Следующий ряд, один ряд я провяжу все изнаночными. Так, что у меня здесь перекрутились петли. Надо, чтобы они все в одну сторону смотрели. Все провязываю изнаночными. Значит, если у вас много петель, нужно убавить. Вот 2 вместе просто взять и провязать. Все, убавить вот так вот 2 вместе. Значит, один ряд, спицы 2,5 я сказала. Один ряд провязываю все изнаночными полностью. Следующие все ряды буду вязать лицевыми. Всего высоту провяжу 12 рядов, потом замерю в сантиметрах. Первый изнаночный, 12 лицевых рядов. С 6 ряда, это будет внутренняя сторона, я буду вязать спицами на полномера меньше. Лучше тогда сидит вот эта вот обвязка. Значит, провяжем сейчас вот эту вот высоту. У меня будет 12 рядов. Я к вам вернусь и закроем, примонтируем вот эту вот штуку. Вяжем. Провязала высоту 12 рядов. Выворачиваем следок наизнанку. Так, высоту сколько это у меня получилось? 3,5 сантиметра. Теперь все вот это вот разравниваем. Я уже половину провязала. Я в каждом видео показываю, но еще раз покажу. Кто-то первый раз, может, смотрит. Так, петелька на спице у нас. Первая. Одну снимаю. Далее. Вот под первым рядом проходит у нас первый наборный ряд. Вот смотрите. Вот такие вот пунктирная линия, такая петельки проходят. Я подхватываю каждую петельку. Вот эту вот подхватила. Протягиваю ниточку. Еще раз. Все. Привязала. Вторую сняла. Опять подхватываю. Протягиваем ниточку. Раз и два. И так по одной привяжем все вот эти вот
58 петель у меня. Все примонтирую. Все. Потом хвостики попрячем все под обвязку. Вот так вот по изнанке. Вот так вот по лицевой стороне. Все, на этом сегодня все. Всем спасибо за просмотры. До новых встреч. Пока-пока.